После этого нам предоставляют последствия всего этого в виде выпуска новостей. Это MBC News с ведущим Метатоном. Прошло 2 недели с момента взрыва ядра. Количество жертв составило от 100 до 10 тысяч монстров по всему подземелью. Примерно 85% зданий по всему подземелью остались без электричества. Распространяется эпидемия. Те, у кого нет еды или магии, вынуждены справляться с тяжелейшим гуманитарным кризисом. Королевские ученые работают над восстановлением ядра, но это может занять годы из-за катастрофы, голода и болезней. Многие монстры не переживут все это.